а и в Украине. То есть показать, что в, Ирландии, в Европе, например, в стране Ирландии у больного с неэлишенической формы приходится 31 с тысяч евро, в США у больного с это 4, 5, 22 5, 5 долларов, с долларов США, тысяч долларов США. Везде, в стране, с развивающей экономикой, Поэтому два года 4, 5, 7,5 тысяч долларов. И здесь имеется в виду, что здесь не были применены реконструктивные операции. А в нашем случае мы хотим показать или посчитать затраты в клиническом случае у больной с сахарным диабетом, второй типа, и нейрошемической синдрома формой, с двумя обширными, но ну, это не критическими ранами, правой боли. Например, ультразвуковая комбинация, интерактивные повязки, алкоголевая э, э, платье, э, а, то есть, повязки, интерактивные повязки компании ГАРМА, э, в том числе Дерма, И мы посчитали, что э, за э, нахождение в течение всего два дня когда у нас в стационаре, потратилось э, около 64,5 тысяч гривен. То есть на одно бойко день 633 гривны. И здесь не были посчитаны э, затраты, э, которые были в больнице. То есть это бактерия. Это онкологические, определенные общеклинические э, анализы. Э, также то есть и мы хотим предложить, что экспертам, которые в следующем будут создавать альтернативы, в обязательном порядке, чтобы это было учтено. Я говорю, после этого у кого не я... прошлого... Личный опыт. За какой промежуток времени были потрачены на пациента эти деньги? Первый. Значит... 2000. 2000. 2000. Нет, да, стационарно. Да, на одного больного, больного стационарное лечение. Не, нет, в стационарное лечение. это там в этих исследованиях не было показано. Это просто затраты, затраты в странах на одного больного в стационарное лечение. То есть стационарное лечение. Сколько дней лечу? Сколько дней, да, и до какого результата? Ну, там, да, там да. в среднем 22 дня, то есть, нет, от 3-4 недель до 14 дней. То есть, да. И хотелось бы узнать, пропорция заработной платы врача медсестры входит в эту сторону. Ну, вот в этом и состоит а то есть то есть, цель нашего доклада, что поставить. Хорошо. Скажите, пожалуйста, а вот из этой суммы, которую вы показали, сколько было потрачено на проведение вакуума и, и сколько на проведение звуковой коррекции? Спасибо большое. Значит, можно, я могу так подразделить. И как оценивается стоимость звуковой коррекции? Значит, мы можем подразделить, подразделить данную сумму на три группы. То есть нами где-то затраты на лаборатор... дополнительные лабораторные исследования было около 21 тысяч гривен, на расходные материалы при данных методах исследований около 20 тысяч, и дополнительные расходы для медикаментозного лечения около 20 тысяч 23 тысячи гривен. То есть 20, около 20 тысяч гривен. То... Я ще зараз дуже дякую, але моє зауваження таке краще вдаватися в фінансові розрахунки, тому що економісти вам зараз сюди начеплять вартість тепла, вартість площі, вартість податків і неявив їх потоків. Живий доцільний, це застосування різних способів лікування, і тривалість, перехід стадій, це краще буде.